Всем привет! Сегодня я покажу, как бесплатно обновить штатную GPS навигацию и карты на автомобиле Skoda. Для начала нужно будет зайти на сайт апдейт-портал skodaauto.com, затем ввести сюда свой VIN-код автомобиля, нажать Find Updates. Далее на сайте будет показано, какие есть доступные обновления для вашей навигационной программы. Обновления занимают достаточно много. Вот для данной машины, на которой я буду показывать, в качестве примера будет занимать обновление 25 гигабайт. Также есть обновление для радио. Так, нужно нажать Download Maps. Процесс загрузки занимает достаточно долгое время. У меня ушло на это примерно 4-5, так что нужно, наверное, оставлять компьютер на загрузку на ночь. Затем вот скачанный файл объемом 25 гигабайт. Далее его нужно будет разархивировать на карту памяти.